Плотно любит кушать слон, пьет воды немало он. Настоящий великан из далеких жарких стран. Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами будем лепить слона. Для работы нам потребуется воздушный пластилин и стека. Слон у нас может быть любого цвета. У меня будет вот такой. Отщипываем от пластилина небольшой кусочек и раскатываем овал. Это будет туловище. Теперь делаем ноги. Для этого раскатываем 4 одинаковых цилиндра. Делаем длинную толстую колбаску для хобота и тонкую короткую для хвоста. Из оставшегося пластилина делаем 2 шарика для ушей. Также для ушей понадобится еще 2 розовых шарика. Теперь можем собирать нашего слона. Не забываем про глаза и бивни. Вот такой слон у нас получился. Когда он затвердеет, с ним можно будет играть. Пока-пока, ребята! До новых встреч!